Как перестать храпеть? Выявить причину. Обратитесь за консультацией к лор-врачу. Возможно, ваш храп – следствие увеличенных миндалин, аденоидов или искривления перегородки. Создайте условия для сна. Храп могут спровоцировать неудобная поза и сухость дыхательных путей. Попробуйте выбрать удобную анатомическую подушку и купить увлажнитель воздуха. Выберите правильную позу для сна. С храпом чаще сталкиваются те, кто спит на спине. Попробуйте спать на боку. В этой позе ткани носоглотки меньше вибрируют, и человек не храпит или храпит слабее. Храп во время сна – довольно частое явление, особенно среди мужчин. Привычка храпеть может нарушать сон партнера и представлять опасность для храпящего, так как высок риск заработать апноэ сна – остановку дыхания во сне.